Раки, приветствую вас. Меня зовут Ева Лехцер, вы на моем канале. Для вас снимаю ваш второй прогноз на февраль 2024 года. Посмотрим, что вас ожидает, что вас порадует и приятно удивит, и чем вас побалует февраль. Поэтому приступаем. Основные энергии месяца: работа, финансы, здоровье, личная жизнь и рекомендации от карт. Арканы перед вами, поэтому приступаем. Так, секунду. Чуть не убежала колода. Основные энергии месяца. У вас здесь ложится 4 мечей. Это карта раздумий, отдыха, неспешного принятия решений, подготовки к каким-либо вопросам. Может быть, некоторые из вас идут в отпуск. У кого-то будет восстановление после цикла или периода болезней. То есть вопросы в первую очередь и регенерации вашего организма, но и помимо всего прочего ситуация, когда вы набираете сил и неспешно действуете по ряду вопросов. Так как у нас аркан многогранен, будет говорить о любой сфере, здесь у нас ложится дополнительная карта, это туз жезлов. 4 мечей в связке с тузом жезлов говорят о следующих вещах. Первое. Это если вы планируете какой-то проект, начинание, то скрупулезно подойти к организации всех моментов, всех нюансов. То есть прописать стратегию, план и поэтапное выполнение поставленных вами задач. Второй аспект – это восстановление вашей энергетики в целом. В особенности, если это какие-либо энергопрактики, ретриты, отдых. Это все то, что позволит вам действительно и прокачать, и восстановить уровень энергии в целом. Еще, если здесь у вас идет речь о вопросах зачатия, деторождения, это как планово готовиться к этому периоду. У некоторых это может быть забор биоматериала, яйцеклеток с целью оплодотворения. То есть кто-то может готовиться к эко, а кто-то может просто замораживать яйцеклетки. То есть это по сути как задел на будущее. То есть вы планируете и об этом думаете. Если смотреть вопросы карьеры, работы, бизнеса, у вас здесь ложится колесо фортуны. Прекрасный аркан, потому что это перемены в лучшую сторону, это прогресс, это движение, это активность. Вам это может сулить прибыль именно, то есть это может быть как индексация заработной платы, так и просто бонусы, премии, надбавки, увеличение вашей ставки. То есть положительные перемены в целом. Ну и еще эта карта, которая говорит о том, что, знаете, как закрутится, завертится. Если у вас раньше не было мотивации по принципу ходить на работу, вы можете или изменить, то есть сменить должность, или могут поменяться ваши обязанности. Так, посмотрим, о чем говорит эта карта для тех, кто сейчас не работает и работать не может. И у нас здесь ложится аркан мир. То есть неожиданно для себя вы можете почувствовать, осознать, понять потребность, что вы хотите раскрываться, реализовывать себя. И будете это вы делать посредством интернета. То есть социальные сети, аккаунты, YouTube-каналы и прочее. То есть то, при помощи чего вы можете и черпать информацию, и делиться информацией, и на этом зарабатывать. Поэтому даже если вы над этим не думали или скептически относились к этой идее, взвесьте все за и против. Даже если вам кажется, что ваше дело, ваше хобби мало кому интересны, но по факту ваших единомышленников и соратников может оказаться очень много. Самое главное и важное – это начать что-либо делать. Для тех же, кто у нас является соискателем, 4 жезлов, здесь мы видим как карта круговой поруки. Это с подачи близких, знакомых, вашего окружения. То есть, или знаете, правило 6 рукопожатий, можно еще так назвать. Люди вам помогут в вопросах трудоустройства. То есть начинается белая полоса, новые возможности, за которые, конечно, стоит держаться, потому что это вам несет стабильность. У тех же, кто у нас является наемным сотрудником, у нас здесь ложится 5 чаш. 5 чаш – это карта, когда все внутри вас кипит, ревет. Простите, не 5, туз, господи, туз чаш. Кипит, ревет, потому что как новые эмоции, новый всплеск. Это ситуация, когда вы рады от того, что идут перемены.
А они будут заключаться с тем, что меняются ваши обязательства по работе, меняются ваши обязанности и более того, как новый спектр действий. То есть это вы в рамках одного предприятия можете получить перспективы повышения, уйти на новую вакансию, так и в целом уйти на новое место работы. Но здесь карты действительно сулят вам благоприятные перемены, потому что по тузу чаш, я понимаю, что здесь несколько вас может забивать с толку прорисовка, но это специфика этой колоды. Но карта говорит о том, что вы получаете здесь эмоциональное удовольствие от того, что вы делаете, чем вы занимаетесь. Это как будет вас внутренние силы, ваши животные инстинкты. У тех же, кто у нас является владельцем собственного дела, здесь ложится туз монет. Туз монет – это карта, которая говорит о шикарном заработке, о перспективах, о ситуации, когда вы наконец-то пробили свой финансовый потолок и достигаете новых целей. То есть деньги идут. Самое главное, вы получаете и дивиденды от ваших вложений, и, допустим, вам ваши партнеры, ваши клиенты, заказчики возвращают, допустим, те суммы, которые у вас там, не знаю, брали в долг и так далее. То есть идет приток ресурсов. Поэтому здесь складывается для вас замечательная ситуация. Финансовая сторона вопроса. Здесь у нас двойка чаш. Но и здесь, на этой аркане, посмотрите, монеты и вам несут дары. Во-первых, это указание на то, что может идти финансовая помощь и поддержка со стороны второй половины или ваших родственников. Но и помимо всего прочего, это для себя открыть новый источник доходов. То есть увеличение заработка, стабилизация материального положения, то есть улучшение фактически по всем сферам. Очень плодотворный месяц. Вопросы здоровья. Опять же, аркан умеренность. Закрыть, побороть в себе какие-либо зависимости эмоциональные или там вопросы чревоугодия и так далее. То есть уйти от всего того, что вас триггерило и тяготило. Видите, здесь он сидит в такой медитативной позе. То есть это может быть как вопрос аскезы, так и помимо всего прочего просто отказ ради зоны комфорта, баланса в вашей жизни от каких-то вредных привычек. То есть для вас это стабилизировать текущее положение вещей. Опять же, кто-то может регулировать режим дня, то, что тоже благоприятно скажется на вашем состоянии здоровья, на вашем самочувствии. Ну а сам аркан умеренность – это и про диету, и про прием, может быть, дополнительных каких-то БАДов или медикаментозных препаратов, которые нормализуют гормональный баланс в вашем организме. Ну, то есть здесь акцент как раз идет на эти сферы. Вопросы личной жизни. Здесь у вас ложится шестерка монет. Шестерка монет – это карта взаимовыгодного сотрудничества. Аркан пользы, аркан взаимодействия, аркан, когда вы не только в отношениях берете, но и даете взамен любовь, эмоции, заботу, ласку, поддержку. Сама по себе ситуация веры вашего партнера или партнерши, это тоже является, знаете, таким очень ценным ресурсом. Посмотрим, как он отзовется для тех, кто у нас на данном этапе свободен. Итак, если вы свободны, у вас по карте император может идти знаковое знакомство с мужчиной. Причем здесь действительно будут отношения для вас ресурсные, потому что это не игра в одни ворота. Вы будете любить, и вы будете любимы. Для мужчин это проявление вашей активной жизненной позиции с целью завоевания кого-то. Но, знаете, здесь вы будете, так сказать, брать объект вашего внимания на абордаж какими-то вашими действиями, поступками, а не просто словами. Если вы у нас в любовных треугольниках, то шестерка монет и карта отшельника. Это понимание или осознание и желание уйти в тень. Пока на время отказаться от коммуникации, взаимодействия или построения отношений с кем бы то ни было с целью восстановить свой ресурс и понять, что вам на самом деле нужно. То есть это очень важно для вас будет. У тех же, кто в стабильных отношениях, шестерка монет и тройка мечей – это в некой степени ситуация разбитого сердца. Почему? Потому что вы можете заявить о том, что вас не устраивает в отношениях, что вы хотите отдачи. То есть вы это будете озвучивать, об этом говорить, что, допустим, может, вам не хватает помощи в быту, или у вас нет финансовой помощи и поддержки, или не совсем корректное распределение семейного бюджета. То есть это озвучивать все то, что ранит ваше сердце, что делает вам больно, или то, что вам приносит отсутствие комфорта в вашей жизни, то есть какой-то дискомфорт в отношениях. Для того, чтобы достучаться до вашего партнера или партнерши, ну и, конечно же, изменить ситуацию в лучшую сторону. Смотрим рекомендации от карт.
у вас здесь ложится король чаш. Король чаш – это в первую очередь работа над своим эмоциональным состоянием. Не бояться изливать вовне, в социум свои эмоции, будь то они позитивные или негативные. Опять же, для некоторых из вас это взаимодействие, коммуникация с психологом. Или, может, вы самостоятельно будете изучать какую-либо литературу, смотреть соответствующие видео, дабы найти ответы на ваши вопросы. Опять же, для вас это благостное взаимодействие с мужчиной водной стихии, рак, скорпион или рыбы. Он может быть как вашим другом, знакомым, родственником. Ну, то есть человек, которому вы, по сути, будете изливать душу, как душеприказчик. Но вместе с тем, это, знаете, как получить дельный совет, это получить какое-то моральное и эмоциональное успокоение. И, знаете, такая вот отдушина. Потому что по этим картам это, наконец-то, привести себя в состояние ресурсности. Если мы посмотрим наиболее знаковые сферы, у вас это ниша работы и состояние здоровья. Обратите на эти сферы особое внимание в течение февраля. А мы с вами посмотрим неожиданность периода. Итак, у вас здесь ложатся рыбы, всадник, тучи, дно колоды карта сад. Во-первых, по этим картам это могут быть какие-то переживания относительно поступления средств, денег. То есть придут, не придут, вы будете нервничать, но деньги придут, ресурсы придут. Если были у вас заморожены какие-то счета или транзакции, то есть это, знаете, как возобновление платежеспособности, это возврат тех денег, которые вам кто-то был должен. Это, опять же, возобновление транзакций или возврат транзакций, которых вы ждали. Опять же, если вы собираетесь кому-то переводить, то вы переживаете, как сможете перевести деньги, не сможете, но все здесь удастся. И поскольку у нас это карта эмоционального ряда, то это позитивные сообщения, это позитивные новости, которые даже, знаете, несколько вас эмоционально взбудоражат, но дно колоды падает карта сад. То есть здесь новости как отдушина, потому что карта сад – это всегда не только ясность, это легкость, это поддержка со стороны окружения. Ну и как следствие для вас легкое решение проблемы ситуации. Поэтому у вас благодатный месяц, мы вам так это и закроем. Вы, пожалуйста, по прошествии периода дайте знать, напишите, как по факту отозвалась вам данная информация. Для тех, кому актуальны индивидуальные консультации или обучение на картах Таро, ссылки на мои контакты всегда сможете найти под любым из моих видео или в шапке YouTube канала. Я вас благодарю за просмотр. С вами не прощаюсь. До новых встреч.